Hare Krishna. Hare Krishna. Soon we have another festival, the most important festival of India, Deepavali. И скоро нас ждет еще один фестиваль, один из самых важных фестивалей Индии, Дипавали. So Vedic culture is so nice, like almost every month we have some festival. Ведическая культура, она такая замечательная, практически каждый месяц у нас есть какой-то празднованный фестиваль. So festival in Sanskrit is called Utsava. И фестиваль на санскрите звучит как Утсава. So Ut means removal and Sava means problems, the material problems. И Ут это тот, кто убирает, а Сава это материальные проблемы. So Utsava means removal of all the miseries. И Утсава означает устранение любых страданий. So generally in Utsava or festival we have a lot of fun, we just make a lot of good prasadam and dance and sing and wear new clothes and enjoy and forget all the miseries. И обычно во время Утсава, во время фестиваля мы замечательно проводим время, мы вкушаем прасад, мы поем, мы танцуем и забываем про все страдания. But if the festival is without God consciousness, it will only cause degradation. Но если во время фестиваля в нашем сознании не будет присутствовать Господа, то это приведет только к деградации. And this will increase suffering. И это только увеличит страдания. So nowadays festivals like Deepavali have become just a social function. И в наше время фестивали, такие как Дипавали, просто стали местом общего сбора. And people don't even care to find out what is the significance. И люди даже они уже не заботятся о сути этого, важности, особенности этого. Because there's no time, they're so busy visiting friends and then visiting one friend after the other and sharing gifts and that's all, and talking about all the material life, and they forget like what is the festival about. И люди, они совершенно забывают в наше время суть, о чем же этот фестиваль. Они просто заняты, у них не хватает времени, потому что они ходят друг к другу в гости, от одних друзей к другим, дарят друг другу подарки и постоянно болтают и забывают про важность суть. So basically Deepavali is supposed to be celebrated for 5 days. И традиционно обычно Дипавали его празднуют на протяжении 5 дней. It starts with Dvadashi. Начиная с Двадаши. In the Kartik month, Krishna Paksha Dvadashi. Во время месяца Картика из Кришна Пакша Двадаши. Yeah, and on this Dvadashi, the cow and calf are worshipped. И в этот день, в этот Двадаши, проводится поклонение корове и теленку. Kamadhenu appeared on this day. Камадена явился в этот день. When the churning of the milk ocean, that is Samudra Manthan between Devatas and Asuras, the demigods and the demons, when they were doing Samudra Manthan, Kamadhenu appeared on this day. И во время Самудра Мантана, пахтания океана молочного между демонами и полубогами, в этот день Камадева явился. So Kama means desire and Dhenu means cow. Кама означает желание, Дхену корова. So when this cow is like, it will satisfy any desire, like whatever you want. Like you say, I want a palace, it will give you a palace. If you want, say, food, it will give you food. It is difficult to imagine for us, but it is true. И эта корова, она дарует все желания, осуществляет. Нам трудно даже это представить, но вы можете захотеть дворец, она даст этот дворец, захотите какую-то еду изысканную, она это все даст. So this Kamadhenu, when appeared, it was given to the Sapta Rishis, because Rishis will not misuse such cows. И когда Камадену явилась, то ее передали Риши, потому что Риши, они не будут злоупотреблять ею. And then finally it came to Rishi Vasishtha. И впоследствии эта корова перешла к Риши Васиштхе. And there it was named Nandini. И тогда ей дали имя Нандини. So this day of Dvadashi is also called Nandini Vrata. И этот день, этот Двадаши, также называют Нандини Вратой. And cow is one of our 7 mothers, so the blessings from the cow is very, very auspicious. И корова является одной из 7 наших матерей, и благословения коровы, они очень-очень благоприятны. So what to do to please the cow? Nothing much. If you just stroke the body of the cow slightly, or give her some grass, or just clean the cow dung, that is enough, and you'll get enormous amounts of blessings. И что же мы можем делать, как мы можем послужить ей? Очень просто вы можете погладить нежно корову, или покормить ее травой, или убрать ее навоз, почистить в ее месте. Ничего особенного не требуется, это очень легко. So this was Dvadashi. Next day is Trayodashi, the 13th day of Krishna Paksha.
И таким образом поговорили про Двадыши, а третий день это Троёдыши, то есть день Питра Пакша, не Питра? Krishna Paksha. Кришна Пакша. And Krishna Paksha is the dark fortnight. I don't know how you call in Russian also you say Krishna Paksha, what is it? Dark fortnight. Как на темную. And it is Dhanvantari, it is called Dhanvantari Trayodashi. И называют это Троёдыши Дhanvantari Троёдыши. And but for many years, like many decades and maybe centuries, people call it Dhanteras. It is a distorted word for Dhanvantari Trayodashi. And what do you call it? Dhanteras. Дhanтерас. И на самом деле Дhanvantari. Yeah. Дhanвантари Троёдыши изначальное название, но с годами, по ходу даже десятилетиями, а может столетиями, произношение изменилось и стали по-другому именовать. And Dhanvantari, the incarnation or expansion of Krishna appeared on this day from the churning of milk ocean. И Дhanвантари, экспансия Аватар Кришны, он явился в этот день из пахтания этого молочного океана. So Dhanvantari, she appeared, Krishna appeared with a pot of nectar. И Дhanвантари Кришна, он явился с горшком нектара в руке. And on the other hand, he had the book of text of Ayurveda. А в другой руке он держит тексты Аюрведы. So this day is also a national Ayurvedic day in India. И этот день также считается национальным днем Аюрведы в Индии. And if you go to any Ayurvedic clinic, they will definitely have the deity of Dhanvantari or the picture of Dhanvantari. И если вы отправитесь в любую аюрведическую клинику, то без сомнения вы там увидите фотографию или картину Дhanвантари. So I can't understand why people cannot believe and people cannot have faith in the Shastras, because from the Shastras only the Ayurvedas come. They are ready to accept Ayurveda, but they are not ready to accept the other things written in the Shastra. Я никак не могу понять, почему же люди они не могут принять шастры. Ведь та же самая Аюрведа, в которую они верят, она пришла из шастр, но при этом они не готовы принять другие наставления и то, что описано в шастрах. So this means that whatever they want, whatever is suitable for them materially, they want to accept, and otherwise they don't accept. И по сути получается, что они тогда то, что они хотят принимать благоприятно с их точки материального зрения, они принимают, что нет, то отвергают. So we all pray on this day to Dhanvantari for good health. И в этот день мы все молимся Дhanvantari о хорошем здоровье. Also it is said that goddess Lakshmi appeared on this day. Также говорится, что богиня Лакшми явилась в этот день. And she selected Vishnu as her husband. И она брала Вишну как своего мужа. So Vishnu and Lakshmi, they are actually eternally related. They are always together, and they perform different leelas. So this was Samudra. They appeared as Vishnu and Lakshmi in Samudra Manthan Leela. И здесь они на самом деле явились в это Самудра Мантан Лиле, но изначально они всегда являются божественной читой. Yes, and it is explained in detail in 8th canto, 8th chapter in Srimad Bhagavatam. И в 8 песне 8 главы Шримад Бхагаватам это описано в деталях. And the next day is Chaturdashi. А далее у нас идет Четурдаши. So it is also called Naraka Chaturdashi. Нарaka? Naraka Chaturdashi. Нарaka Четурдаши. Because Narakasura got liberation from Krishna's hands on this day. Потому что Наракасура получила освобождение от рук Кришны в этот день. So Narakasura or Bhaumasura was. Наракасура или Баумасура. So this is also explained in 10th canto in Srimad Bhagavatam in detail. Это также описано в 10-й песне Шримад Бхагаватам в деталях. And this day is the most important Deepavali day in the south of India. И в южной части Индии этот день Дипавали является наиболее важным. So on this particular day, it is mandatory for everybody to do snanam, like take bath early in the morning in the Brahma Muhurta. И в это время принято для всех совершить омовение снану в Брахма Мухурту в раннее время. And everybody, like to earlier days there was no geyser or electric heating system. So my grandmother and all, she used to wake up at 2 o'clock itself. 1:30, 2 o'clock she'll be awake because it has to be heated using the wooden fuel. So she will be preparing big pots of hot water because in the morning, early morning it's cold, we have to take bath. So she will not sleep whole night.
И в наше время, даже во время моей бабушки, не было центрального электричества, отопления, подогревателей каких-то. Моей бабушке приходилось вставать 2 часа, она фактически всю ночь не спала, 2 часа утра она вставала, чтобы подогреть воду, разогреть, и она использовала при этом древесину. Yeah, the thing is why, like it was very important that in the Brahma Muhurta, before sunrise, the bath has to be done and new clothes have to be worn. И также очень важно, чтобы омовение совершилось именно в Брахма-мухурту до восхода солнца, совершить омовение, одеть чистую одежду. And before sunrise, you have to like start the celebration, like we wear new clothes and take blessings from our elders and exchange gifts within the family, and then we start bursting crackers loudly. И таким образом само празднование, оно тоже начинается до восхода солнца, мы совершаем омовение, одеваем чистую одежду, получаем благословение от своих старших, обмениваемся подарками, это все в кругу семьи, а затем выходим на улицу и начинаем хлопушки выпускать, салюты. And it is competition, like from whose house it starts first. И всегда это некое соревнование, какой же дом начнет первый это делать. So that used to be fun. And even now in the whole of South India, early morning on Deepavali, they will start crackers, they will do everything. The thing is, on this day, the river Ganga, she is present in the water all over the world. И это было очень весело в свое время. Даже сейчас, особенно в Южной Индии, можно увидеть, что до сих пор этому следуют. И хлопушки начинают с самого утра запускать. И это было очень здорово. И также важным моментом является то, что в этот день Ганга, река священная Ганга, она проявляется во всех водах. So on this day, on Naraka Chaturdashi, even the tap water is Ganga water. И в этот день Нарака Чатурдаши даже простая вода из-под крана, она становится водой Ганги. And when we meet each other, we will ask, like when we meet our friends and relatives, we will ask, like Ganga Snanam Acha, like is Ganga Snanam over? И когда мы встречаем наших знакомых, родных, мы спрашиваем, Ганга Снан Ача, Ганга Снан закончился, приняли омовение в Ганге. Yes, and that is the way we greet each other in Deepavali. Это таким образом мы приветствуем друг друга в день Дипавали. Even now when we call up our parents and relatives, we'll call on Diwali day and then we'll say Ganga Snanam Acha. И даже сейчас, когда мы созваниваемся со своими родными в день Дипавали, первым делом мы спрашиваем, как прошло омовение в Ганге. And this is Chaturdashi, and after Chaturdashi is Amavasya. И таким образом мы празднуем Чатурдаши, а после Чатурдаши идет Амавасья. So there is difference in the, like in Indian calendar it is Tithi. It is not the same like day in English calendar. И в индийском календаре ведическом там все основывается на титхи, он не такой, как обычный западный календарь. So it is not like all tithis are not 24 hours. It can be more, it can be less. Это не какая-то определенная дата, и все титхи, они могут по времени не обязательно 24 часа проходить, могут быть больше или меньше. And sometimes the tithi is so small that the whole tithi is vanished. It is not there only. Иногда сами титхи такие маленькие по времени, что вы даже можете их не заметить, они так быстро проходят. So this tithi Amavasya, on Amavasya the main Diwali is in the north of India. In the north of India, Amavasya is the main Diwali celebrated. И в основном Дивали празднуют на севере Индии. And they believe that Lakshmi Devi appears, comes to every house on this day. И также верят, что Лакшми Деви, она является и приходит в дом каждого в этот день. So that day evening, nobody leaves the house. In the morning, like 2-3 days before itself, they start cleaning the house to receive Lakshmi Devi, because the house has to be clean. Every corner, even the ceiling, the fans, the lights, everything. The cleaning starts 1 week before, because Lakshmi Devi is going to come. И таким образом в этот день вечером никто не покидает своих домов, они все ждут прихода Лакшми Деви, а за 2-3 дня, на самом деле даже за неделю до этого начинается маха-уборка. Все моют полностью, вычищают все уголки дома, крышу, потолок, люстры, освещение, все, потому что Лакшми Деви придет к ним. And but Lakshmi Devi is like very chanchal. Chanchal means she doesn't stay at one place. She is not steady. She will not stay at one place. И Лакшми Деви, она чанчал, то есть она не стоит на месте, она в одном месте долго не будет останавливаться. She loves always to stay in the heart of Vishnu. Ей всегда нравится находиться
в сердце Вишну. So if the devotees call with full heart, like there are so many songs and kirtans for Lakshmi which say that Lakshmi please come like that. People sing those songs and kirtans and prayers. И если преданные люди, они воспевают молитвы со всего сердца, есть очень много замечательных песней, баджанов, молитв, и они таким образом зовут Лакшми: пожалуйста, пожалуйста, приди. And she will come, but she will stay only for some time and she will go back again because she is not happy because her husband is not welcomed. Only her, she is welcomed alone. И она придет, конечно, но долго она там не останется, потому что в этом месте не ждут ее мужа, а она хочет быть рядом с ним. And but if wherever there is Hari Kirtan going on, without invitation she will be already there and she will be present always. Но в том месте, где проходит Хари Киртан, она даже без особого приглашения придет туда и останется в этом месте. So and even our Srila Prabhupada says that worshipping Devi alone is like like the worship of Ravana. И даже наш Шрила Прабхупада говорит о том, что поклонение отдельно Лакшми Деви подобно поклонению Раваны. Because Lakshmi will provide you what you want, the wealth, but the happiness will not be there. The peace will not be there. И Лакшми нам дарует все благословения, богатства, но при этом умиротворение, спокойствие не придет. But if you do Hari Kirtan, she will always be there with you. But now there is a question that why the devotees are poor, why all devotees should be rich then? Because they are all singing Hari Kirtan, why Lakshmi is not there? Where is Lakshmi? И если воспевается Хари Киртан, то Лакшми, она приходит, она будет в этом месте. Тогда может возникнуть вопрос, почему же тогда преданные, воспевающие Хари Киртан, зачастую очень бедны? Если Лакшми приходит, почему деньги-то не приходят? So Lakshmi just doesn't mean, Lakshmi means the goddess of fortune. So fortune just doesn't mean wealth or gold. И Лакшми означает богиня процветания. Это не всегда означает именно деньги. So maybe one may be very financially very good, a very rich person, but he will not be having sleep. He has to take sleeping pills in the night. Деньги, золото, драгоценности. Например, человек, он может быть очень богатым, но у него трудности со сном, ему приходится принимать таблетки и снотворные. Or maybe some other problem he will be having, he is not happy. Или, возможно, другие проблемы его одолевают, и он несчастен. That means Lakshmi is not with him completely. Это означает, что Лакшми не в полной мере проявлена в его жизни. So, but the devotees of the Supreme Lord are happy in every situation. Но преданные Верховной Личности Бога, они счастливы в любой ситуации. Because the goddess of fortune is present with them always. Потому что богиня процветания всегда находится рядом с ними. So this verse, and also there is another important event happened on this day. Lord Rama returned to Ayodhya with Sita Mata and Lakshman on this day. И также очень важное событие произошло в этот день. Сита, Рама, Лакшман, они возвращаются в Айодхью. And the people were so happy to receive them, so they were waiting and they lit lamps all over the city, on the streets, on the shops, in the houses, and they were waiting for Sri Ram to welcome him. И жители Айодхи, они так были рады их возвращению, они зажгли огни по всей Айодхе, на улицах, в своих домах, магазинах, и они вышли встречать их. And Deepavali, it means a row of lamps. И Дипавали означает дорожка из огней. And also this is the day when the Pandavas lamp. Yeah. Also this is the day when the Pandavas returned to Hastinapur after their period of exile. И также это день, когда пандавы, они вернулись в Хастинапур после долгого изгнания. And also it's very important day when our Damodar Leela happened. И также очень большая важность этого дня в том, что это день, когда Дамодара Лила произошла. So many things happened on this day. That's why it's such a grand festival. И это такой величественный большой фестиваль, потому что столько замечательных событий произошло в этот день. And the next day, а на следующий день, the Shukla Paksha first day. Первый день Шукла Пакши. That is Govardhan Puja. Govardhan Puja. And Govardhan Puja was introduced by Lord Shri Krishna, we all know it. И мы все знаем, что Govardhan Puja, она началась и была представлена Господом Шри Кришной. And when Lord Shri Krishna stopped the worship of Indra, and then Giriraj Govardhan got a chance to stay on the hands, on the finger of Shri Krishna for 7 days. И это тот день, когда Кришна, он остановил поклонение Индры, и у холма Говардхана
получилась возможность находиться в руках, даже не в руках, а на кончике пальца Кришны на протяжении 7 дней. So Guru Giriraj Govardhan is worshipped, and in the temples a giri is made, mountain of all the sweets and different things, cakes and all is made. И таким образом поклонение Говардхану происходит, Гири Говардхану в этот день. И большой холм изготавливают из различных видов сладостей и других подношений. So the second day of Shukla Paksha is also a festival. It is called Bhai Dooj. И следующий день фестиваля Шукла Пакши называется Бхай Дуж. So Bhai means brother. So this is for the siblings, the brother and sister bonding. И Бхай означает брат, и этот день знаменует отношения между связью между братом и сестрой. So it is believed that after killing Bhaumasura on the day of Diwali, Shri Krishna went to meet Subhadra. И говорится, что после того, как Кришна убил Bhaumasura on Chaturdashi, на Чатурдаше, он пошел встретиться с Субхадрой. On this day, and on the second day of Shukla Paksha, he met Subhadra. А на следующий день он пошел встретиться с Субхадрой. And there was loving exchanges between brother and sister. И у них были любовные взаимоотношения, взаимообмен между братом и сестрой. So remembering that, the brother and sister are supposed to meet on this day, and they exchange gifts and sweets, and this is also a chance to finish all the sweets which were made for Diwali. И в этот день традиционно брат с сестрой они встречаются, они обмениваются подарками, обмениваются сладостями, и это также хорошая возможность закончить и съесть все сладости, которые остались еще с Дивали. Okay, and also it is called Yama Dvitiya. И также этот день называют Яма Двития. So because Yamuna, the sister of Yamaraj, she was inviting Yamaraj for a long time. He was not coming. Потому что Ямуна, сестра Ямараджа, она приглашала его долгое-долгое время, но он все никак не приходил. So, but finally when he came, she greeted him so nicely in such a grand manner that Yamaraja was very happy. Но все-таки он пришел, и тогда Ямуна, она с большой пышностью и роскошностью приветствовала его, и он был очень-очень доволен. So, being very pleased by her, he told Yamuna, you tell me whatever you want, I will give you. И будучи удовлетворенным настолько ее приветствием, ее служений, он сказал, чего ты пожелаешь, скажи, я все исполню. So she told that, okay, on this day you have to come every year to meet me. Она сказала, хорошо, в этот день каждый год ты должен приходить, чтобы встретиться со мной. So like this, it is also believed that the ritual of meeting of brother, the brother is supposed to go and meet the sister. И таким образом также установился некий ритуал того, что брат в этот день приходит и посещает свою сестру. So this is also good because the sister goes away after wedding. So this is a chance for the brother to go and meet him. Like if rituals like this are there, they have to meet. Otherwise, nowadays people are so busy. They are in different countries. There's so many years pass without meeting. И таким образом это очень хорошая традиция, потому что обычно после свадьбы невеста, она уезжает, и брат с сестрой они уже, возможно, не видятся. Особенно в наше время они могут находиться в разных странах и много-много лет не видятся, но благодаря таким ритуалам у них есть возможность встречаться каждый год. So we have this, let's just revise what all happens the first 5 days. It is 6 actually. Давайте еще раз вспомним все вот эти 5 дней, на самом деле 6 дней, которые мы обсудили. So the first is Dwadashi, Nandani Vrat. Нандани Врат. And the second is Dhanvantari Trayodashi. Дальше идет Дhanvantari Trayodashi. Then Narakta Chaturdashi. Narakta Chaturdashi. Then Amavasya, the main Diwali day. Затем Амавасия и основной день празднования Дивали. And then Govardhan Puja. Затем Говардхан Пуджа. Then Bhai Dooj. Затем Бхай Дуж. Yes, and Diwali festival comes to an end. И таким образом заканчивается фестиваль Дивали. And for sweets and for prasadam for Diwali, like many, there's no particular thing that this is made or that is made. Everything possible is made in different families, laddus, different kinds of laddus, different kinds of snacks and salty, savories, so many things are made. И в день Дивали нету какого-то определенного вида сладостей, которые готовят именно в этот день. Можно приготовить различные сладости, различные виды ладу или другие сладости, даже солености, какие-то закуски. Yeah, that's all from my side. Hare Krishna. Please hope we all celebrate Diwali in a good mood, remembering Krishna. Это все, что я могу сказать с своей стороны. Харе Кришна, спасибо вам большое. Надеюсь, вы все замечательным образом отпразднуете Дивали, памятуя Кришну.
А какие подарки принято дарить? Я вот знаю, что вот на индийских фирмах там начальники, они дарят своим подчиненным подарки. During these days, what we can present to others, for example, I know in big companies, in Indian companies, the directors, they present something Yes, to the yes. workers. Yeah, they present something to workers. It depends, like it is their choice. Да, это зависит от их выбора. Like mainly the workers, they are given sweet boxes, definitely at least 1 kg to everyone. Без сомнения, как минимум 1 килограмм сладостей каждому сотруднику дарится. And sometimes, like every year they make a different plan. Like sometimes they give clothes or maybe silver coins or maybe some item made of silver, like a small bowl or something like that, or like Ganesh, the Vigraha of Ganesh and Lakshmi, small. Well, it depends on how much you can afford. И в зависимости от возможностей, обычно руководители они дарят своим сотрудникам или сладости, или каждый год они что-то планируют новое, возможно, одежду, или серебряные монеты, они могут даже подарить небольшую статуэтку Ганеша или Лакшми из серебра. And also like modern items, like useful items for the kitchen, they are also gifted. Like some glass items or some plastic containers, very good quality containers, like which is useful for the family. И также могут какие-то быть практичные подарки, что-то из кухонной утвари или какие-то даже пластмассовые контейнеры, но очень хорошего качества, что-то из стекла и так далее. Yeah, and coins are very common. И традиционно часто можно встретить монеты. Like coins with Lakshmi and Ganesh. Монеты с изображением Лакшми и Ганеша. Yeah, that's all. It depends on how much How a big is the person can company? afford. Yeah, how big is the company, and how much. It's not just how big is the company, how big is the heart of the owner, whether he wants to give or not. Это, конечно, зависит от руководителя, от компании, насколько большая компания. На самом деле это зависит от того, насколько большое сердце у руководителя. Я как-то читал, в какой-то год одна крупная фирма подарила всем своим сотрудникам по машине. Once I read about some big company gifting car to each and every member. Maybe possible. Возможно. Yeah, because Да? see, yeah, it's possible. Да, это возможно. It depends on the heart of the person, and also sometimes the black money becomes so much that they have to use it in some way. So the gifting is actually we can make black to white. I don't know whether it should come with the record. Yeah. Не знаю, стоит ли эту часть записывать или нет, но поделюсь с вами, что на самом деле часто бывает такое, что черная бухгалтерия, черные деньги, они очень большими становятся, и как-то нужно их слить, как-то их нужно реализовать. И дарить подарки – это очень замечательный способ реализовать эти деньги. Скажем так, из черных перейти в белую бухгалтерию. I don't know, maybe you can. I don't know. А вот Govardhana Puja, насколько она вот распространена в Индии? And how common celebration of Govardhan Puja in India? Govardhan Puja is very common. Everybody does it. Govardhan Puja очень распространена, все празднуют. Yeah, everybody does it. They go to the temples. Actually, it is a flat system. Generally, they go to Gaushala and with the cows. It is supposed to be celebrated with the cows. But now such possibility is not there. So they just Manasa Puja people do. И, конечно же, люди, они отправляются в этот день в храмы, но сейчас больше формат квартирника. Люди, они максимум могут выйти в Гошалу, обычно этот день празднуют и проводят с коровами, как-то служат. Но сейчас люди, они, как правило, сидят дома и проводят Манаса Пуджу. Спасибо большое. Hare Krishna. Hare Krishna.